сравнить общество с организмом каким-то, то несомненно средства массовой информации это органы чувств. То есть они передают этому организму, что происходит вовне и внутри. Особенно сейчас, когда организм этот очень сильно болен, но как мы все это понимаем, задача и цель, и, в общем-то, гражданского движения, которое является непосредственно, нет такого... общества, в общем-то, его содержим как-то, ну, постолько, сколько можем. Ну и вот я надеюсь, что наша аукцион это будет не просто, в общем-то, спорт средств, а это и привлечение внимания к проблеме к этой. Вот, ну, в общем-то все. Желаю хороших приобретений. преуспеий. Звичайно, поблагодарить и тем, кто здрубався на двучайную речь, а за список вылученный насправді це список а, усіх глядачів громадського, зараз, звичайно, а тим Хто організував його вольфесту і опційному Діму Дукат, але так само кожному з художників, який віддав свою роботу. Ми насправді, хоча така гарячка, дуже багато всього відбувається, хочемо відмітити кожного, ми звернули увагу на кожну роботу, на кожну картину. Але насамперед, напевно, хочемо просто пояснити, що ми громадські, ми українські журналісти, які зібралися разом зробити цей майданчик і робимо це насамперед для глядачів, Дачів насамперед для вас, і е, ми хочемо сказати, що ми тільки ті, хто намагаємося максимально якісно і е, наскільки це можливо чесно, об'єктивно показувати те, що відбувається, і бути просто інструментом тим, хто передає, і сподіваємося, і просто не сподіваємося, і віримо, і робимо все можливе для того, щоб громадське стало також майданчиком, якого, можливо, вам за цей час в українських медіа не вистачало, де буде місце для кожного, де буде місце для української культури, для українського мистецтва і для того, що робиться щиро і з душею. Дякую. От от акт, якби совместного діяння і совместной відповідальності, тобто підтримка громадянського тлумачення та для того чтобы мы могли слышать тех людей которые нам интересны а не те, которые нам навязываются увидеть настоящих героев которых э, в обычных медиа мы не видим а мы видим э, циничных уродов которые нас пытаются обмануть вот это э, как бы усталость от цинизма надо ее выбросить и с надеждой, и созидательно смотреть в будущее. И я надеюсь, что и Леня, и Галерея Дукат, и Гугарфаст, команда ДАХ, и Громадское телебачение – это начало вот этого прекрасного горизонтального и потом вертикального общества нашей волшебной Украины. Всего вам спасибо вот ребята из громадского телебачения, вот они пусть попробуют, они молодцы, а мы им в этом деле поможем. И сможем себе сами сказать потом, мы хотя бы попробуем, даже если это не получится. Хотя мне хотелось бы верить в то, что это получится. И мы все вместе это сделаем сегодня. Кто сколько может? Дукат, Гогольфест, вы больные люди, которые будут приобретать эти работы, зная, куда пойдут эти деньги. Я ставлю себя, конечно, работы замечательные здесь есть прекрасных украинских художников. Я тоже принимаю участие в этой благотворительной акции. Свой гонорар цитатора я передаю громадскому радио, громадскому телебачению, прошу прощения, техническую поддержку им. И думаю, что вместе у нас все получится. А теперь что касается аукциона. Итак, вот номер один.